Все, мне не мешать, дайте хоть фильм посмотрю, блин. Что такое? Тетрис. Опять кашель? На, таблетки выпей. Нет, не хочу, мама, они горькие. А что это такое? Сына, это Тетрис. Вот мы в него в детстве играли. Вот вы же сейчас играете ваш вот PlayStation, что там еще у вас? Pokemon Go всякие. А вот мы в Тетрис в детстве играли. Ты что кашляешь? На, лучше вот это вот выпей. Фу, они горькие, я не буду. Ты выпей быстро, что ты куда побежал-то?